Ну что, друзья, приветствую вас. Соответственно, у нас сегодня новый выпуск по поводу шумов и дефектов, да, звуковых в автомобиле, а конкретно то, что отзывается шумами и паразитными звуками в наших тормозах. Ну и по традиции, чтобы всем было проще и нагляднее, да, это, соответственно, друзья, наша любимая презентация. С ней всегда этот момент проще выходит. Ну что, друзья, приветствую вас снова в гостях в компании Barnet, тормозные системы. Не забывайте подписываться, нажимать колокольчик, чтобы вам приходили оповещения. Ну, а мы, друзья, начнем. Итак, факторы, которые способствуют возникновению шума в тормозной нашей системе, в тормозных механизмах, узлах. Да, то, что касается момента, когда мы тормозим, что влияет на возникновению шумов, в которых обвиняют тормоза. Итак, друзья, состояние наших тормозных дисков. Да, кто бы что бы ни говорил, но факт остается фактом, это очень существенный фактор. Смотрите, что влияет. То есть берете свой автомобиль, смотрите и убеждаетесь, что на ваших тормозных дисках, друзья, нету задиров, канавок, деформации, ну а тем более, друзья, трещин. То есть если увидели трещину, все, стоп поездки и, что называется, аккуратненько на эвакуаторе, в сервис и на замену. Это не шутки. Он развалится в любую секунду. Итак, вот наш тормозной диск, который уже имеет следы износа. Да? Ну, вот они так схематически, друзья, изображены. Понятно, можно взять обыкновенный, собственно говоря, тормозной диск, да, даже там со своей машины, и на нем тоже будут после определенного периода эксплуатации, конечно же, дефекты. Просто они будут не настолько ярко выражены в точке, да, поэтому приходится использовать вот такую вот стилистику в виде рисунка. Наши тормозные колодки, друзья, новые, да, то есть, соответственно, когда вы берете наши тормозные колодки компании Barnet, ставите их на диск, который уже был в эксплуатации, перед вами будет вот точно такая же картина, да, поверхность трения самого диска, друзья, не будет работать качественно и в полную силу. Почему? Потому что, друзья, у нас есть точки соприкосновения. Да? То есть и зона контакта колодок с поверхностью диска, естественно, уменьшилась. И до того момента, как наши колодки не будут притерты к диску, да, не только механически, но и термически, нормального торможения не будет. Если у вас есть вопросы по поводу притирки тормозных колодок к тормозным дискам, да, при установке новых колодок на диски, которые были в эксплуатации, друзья, ссылка вверху, ссылка в описании под видео. Это по ссылке перейдете, можете посмотреть прямо целое видео, которое посвящено непосредственно притирке после замены тормозных колодок. Плюс это, друзья, затрудненная переработка, потому что точки соприкосновения колодок и дисков с износом, да, они отличаются между внешней и внутренней стороной. Износ не идентичен, то есть переработка происходит немножечко по-разному. Чрезмерная температура торможения. Да, друзья, как бы это было не смешно, но в связи с тем, что площадь уменьшилась, температура при торможении вырастет, потому что точки соприкосновения и рассеивания тепла сосредоточены всего в нескольких местах. Да? То есть они не на всей площади работают, как это должно быть конструктивно. Соответственно, получаем склонность к перегреву. Именно поэтому в процессе притирки после установки новых колодок на диски с износом, да, то есть все происходит очень-очень аккуратно и неторопливо. Поэтому учитывайте, что в зависимости от состояния ваших тормозных дисков, возможно, их лучше даже поменять сразу с колодками, да, то есть, а не ставить новые колодки на ваши диски. Опять же, надо смотреть их состояние. Это преждевременный износ, да. Чуть больше износа, ну, самый минимальный износ у нас всегда с вами когда? Правильно, когда у нас новые диски и новые колодки. К сожалению, это физика, тут с этим ничего не поделаешь.
Да, это тоже влияет на появление вибраций и шумов. Именно поэтому процесс притирки достаточно специфичен, чтобы постараться все вот эти параметры, друзья, минимизировать максимально, как только возможно. Ну и, соответственно, возможно возникновение цветов побежалости на дисках. Именно потому, что нагрев идет точный, а не по всей площади, и, соответственно, рассеивание температуры тоже работает в точках, а не во всей площади. Износ дисков за пределами минимально допустимой толщины. Друзья, то, что мы сейчас с вами разбирали, это диски, которые еще в нормальной своей толщине. Теперь мы ушли за пределы минимально допустимой толщины, и мы получаем сразу, друзья, что, во-первых, поверхность среднего диска уже работать нормально вообще не будет. Потому что толщина, которая у нас осталась, уже не в состоянии эффективно рассеивать тепло при торможении. А я вам напомню, да, в одном из видео у нас на канале как раз рассказывается, при торможении со 100 км в час до 5 км в час легкового автомобиля, одно, друзья, торможение, выделяется тепла, которого хватит на то, чтобы нагреть 5 литров воды, да, то есть на промежутке там условно в 100 метров, в которых вы оттормозились, вот это выделилось тепла для того, чтобы вскипятить чайник с водой. Ну, а вы знаете, насколько закипает чайник с водой, собственно говоря. Возьмите, засеките время, если не знаете, и увидите, сколько выделилось тепла на ваших тормозах. Все. Соответственно, меньше допустимой толщины уже нормально не рассеивается температура. Соответственно, рискуйте, друзья. Именно поэтому, как только диски дошли до минимально допустимой толщины, однозначно замена, и это даже не вижу смысла вообще, в принципе, обсуждать ни с какой точки зрения. Соответственно, трудность переработки новых колодок, да, то есть температура рассеивания ушла у нас с вами, дефект на поверхности, возможно, еще больше. То есть нормально, друзья, притирку новых колодок уже вы не сможете осуществить. В принципе, просто не сможете, это факт. Учитывайте это. Значит, сразу момент, да, о чем я говорил. То есть за рассеивание генерируемого тепла, да, вот это уход за толщину, это вот снижение массы металла, все. Друзья, мы уже уходим сразу в перегревы, причем, как вы можете видеть, да, это повышение температуры узла. Почему? Потому что у вас есть на тормозных дисках щиток, да, есть там ступичный подшипник, и все это, друзья, начинает получать излишки тепла, потому что тепло нормально не рассеивается. То есть вы уходите в перегрев очень легко, это прям вообще элементарно. Плюс вы рискуете тем, что у вас появятся паровые пробки, да, тормозная жидкость у вас гидрофобна, да, она впитывает в себя постепенно влагу. И именно поэтому и существует у нас с вами регламент замены тормозной жидкости. Да, у каких-то производителей по пробегу, у каких-то по годам, но в среднем там в районе 3 лет в любом случае практически у всех рекомендована замена тормозной жидкости, потому что она гигроскопичная, она впитала в себя влагу. При перегреве подобном узла мы можем получить то, что вот эта вот влага, которая находится внутри тормозной жидкости, образует паровые пробки, друзья. Вот так вот. Ну, про повышенный износ я уже сказал, я думаю, тут вопросов уже ни у кого никаких не возникло, да. Ну и, соответственно, друзья, растет очень сильно вибрация. Ну, я думаю, этот вопрос многие сталкивались, да, когда износ диска увеличивается, износ колодок увеличивается, и бывает момент, когда вот с этого момента вы при нажатии на торможение чувствуете прямо вибрацию. В легких случаях на педали тормоза, в тяжелых может вибрировать вплоть до смолкузов даже автомобиля. Ну и, соответственно, шумы могут появиться любые в любом количестве после этого. Ну и, соответственно, пониженное механическое сопротивление. Ну, тут все просто, потому что у нас с вами, говоря, уже не работает, тормоза не работают так, как они должны работать. Адаптация, друзья. Да, очень интересный момент. Вот смотрите, адаптация, притирка, приработка, да, механическая и термическая, друзья. Да, кроме того, что
колодки должны принять, так вот грубо скажем, форму тормозного диска, если он у вас не новая с износом, да, колодки и диск должны вместе прийти к единой температуре работы. Да, именно так, и это не шутки. Для правильного и профессионального завершения ремонта тормозов, друзья, необходимо обеспечить процесс адаптации фрикционных материалов. Диск, колодка. Почему я говорю профессионального завершения? Потому что даже если вы сами поменяли колодки, вы умеете их менять, в большинстве случаев, благо, там достаточно ничего такого страшного и специфического нет. Это действительно можно сделать своими руками. Но чтобы ремонт был завершен как положено, да, то есть замена тормозных колодок – это по факту ремонт, должны мы провести процесс адаптации фрикционных материалов в диск, колодка, друзья. И вот ожидаемая эффективность тормозной системы достигается, как не смешно, да, только когда поверхности трения и диска, и колодки адаптированы на все 100%, как механически, так и термически. Опять же, друзья, ссылка на видео по притирке тормозных колодок после замены. Можете посмотреть. Там мы разбираем очень подробно и термическую, и механическую часть притирки, адаптации, приработки. Да? То есть кто какие любит слова. Ну, по сути, это одно и то же. Соответственно, учитывайте, да, что неправильная взаимная адаптация фрикционных элементов, друзья, да, то есть колодки, диск, да, оказывает влияние на легко увеличение амплитуды вибраций, которые возникают между диском и колодкой. И все это сразу ведет к появлению паразитных скрипов, шумов и прочего. Потому что скрип тормозов, друзья, это не скрип колодки о диск. Да? Это работает весь узел, который передает вибрацию на остальные детали, узлы всего автомобиля. Да, это именно так происходит, кто бы что бы ни говорил. Итак, друзья, напоминаю, что процесс адаптации для дисков, колодок должен длиться не менее 300 километров, друзья. Да, чудес на свете не бывает, быстро не получится. В этот момент без злоупотребления резкими торможениями, да, торможение следует производить плавно, постепенно увеличивая давление на педаль. Все про притирку, друзья, видео на канале. Переходите, смотрите, там все подробно. И после замены дисков, колодок, да, когда что-то новое ставите, либо ставите и диски, и колодки новые, не допускать, друзья, увеличения температуры вследствие резкого, интенсивного, либо избыточного торможения и продолжительного нажатия на педали тормоза. Учитывайте этот момент. Лучше посмотрите видео про притирку, про адаптацию. Будет намного все проще и понятнее, друзья. Колесные диски. Вот такая вот интересная штука. Тип и размерность колесных дисков, то есть из чего они изготовлены, алюминий, ковка, сталь, их размер, диаметр, да, все это влияет на появление шумов. Именно поэтому у автопроизводителей на машинах вы можете легко найти рекомендованные размерности колес и шин, которые производитель допускает к установке. Да, мы спорить не будем, конечно, есть масса машин, которые подбирают отдельный диск там, с проставочными кольцами, да, чтобы там это красивее было, еще что-то. Но вы должны понимать, что все, что ушло от рекомендованного непосредственно изготовителем автомобиля, это риск появления паразитных шумов. Почему? Потому что под эти диски, под этот дисбаланс, этот вес и прочее, никто ничего не рассчитывал. Поэтому когда такое дело делаете, будьте готовы к тому, что что-то может появиться из паразитных шумов. И, друзья, тип колесных дисков очень значительно влияет на разнообразие уровней вибрации и резонанса узла рабочего тормоза. Что такое резонанс? Как это происходит? Да? Где гул, где скрип, где низкая частота, где высокая частота? Опять же, ссылочка на видео вверху, переходите, смотрите самый первый выпуск про паразитные шумы. Там мы это разбираем. И это все, друзья, влияет. Как бы там ни было, кто бы что бы ни рассказывал. Вы можете купить 4 новых диска, хоть стальных, хоть литых, без покрышек, одеть их на балансировочный стенд и посмотреть, что у вас будет. Шанс, что у вас будет идеальный ноль, практически невозможен. Просто вы должны это, друзья, понимать. Материал
и размер колесных дисков может как блокировать, так и способствовать появлению шума. Да, блокировать тоже может, как это ни странно звучит. Именно поэтому, да, существуют противоскрипные пластины на наших тормозных колодках. Все это балансируется, да, это все предназначено для того, чтобы максимально постараться уйти от всех паразитных шумов. И да, может такое получиться, что подобрав другой диск, вы действительно снизите вот эти паразитные шумы. Это тоже может быть, это секретом никаким не является. Шины, друзья, очень важный момент. Состояние и тип шин, размерность, износ и давление. Самый простой пример, который все знают, да, это переход с летних на зимний, особенно если они шипованные. И вы сразу слышите этот звук, да, когда шипы по асфальту. Не перепутайте ни с чем. Так вот, то же самое происходит при смене, например, размерности. Почему? Потому что чем у вас шире поверхность контакта шины со дорогой, тем выше вроде как бы устойчивость, но при этом больше шанс на появление дополнительных шумов, потому что площадь контакта увеличивается. В то же время, если вы, например, перекачаете, друзья, колесо, то у вас уменьшится площадь контакта, но в той части, которая касается асфальта, износ может стать намного более высоким. Поэтому, друзья, не забываем, что шины, как и диски, являются компонентом, составляющим часть подвески автомобиля. Они не живут отдельной жизнью. И вся подвеска в сумме может влиять на появление паразитных шумов. В зависимости от размера, веса, давления, да, все это влияет как на гашение вибрации, друзья, да, то есть, так и на ее рост. Вот просто вы должны это все понимать. Да, вот вы видите разный вариант накачки шин, так стилистически, да, так с юмором изображены. Соответственно, понимаете, как это будет выглядеть. Даже рисунок, друзья, протектора влияет существенно на шум. Я думаю, что этот момент все и так знают про разность протектора. Особенно те, кто когда-либо ездил на покрышках, например, на all-terrain, да, то есть такие а-ля оффроуд с более выраженными грунтозацепами для бездорожья. Эти шумят вообще очень-очень сильно. Перенос, друзья. Что такое перенос? Сейчас поясню. Вот смотрите. Загрязнение самих колодок вследствие переноса частиц металла от диска. Да, то есть вот вы видите, колодка выглядит не так, как она должна выглядеть. И следы на самом диске. Не перепутайте, как минимум, если вы не можете посмотреть самостоятельно колодку, да, для этого ее нужно, собственно говоря, снять, то по диску, как минимум, вы можете посмотреть даже на штампованных металлических дисках, друзья. Такой перенос частиц металла быстро порождает шум тормоза. Вот учитывайте, что это тоже влияет на паразитные шумы, друзья. Ступичные подшипники. Здесь уже прям, наверное, всем известна аксиома, да, что ступичные подшипники, их состояние функционирования и зазоры определяют работоспособность самого движителя. Самый яркий пример, да, дефекта подшипника, который, именно как подшипник шум выдает, да, это когда подшипник у нас с вами загудел. Но при этом, друзья, напоминаю, что подшипник может не гудеть, но при этом у него появятся уже паразитные вибрации, которые он передаст на весь узел. И, например, при торможении у вас будет раздаваться низкочастотный либо высокочастотный звук, который вы будете думать, что это тормоза, потому что он возникает при торможении, а по факту это звук от вибрации ступичного подшипника, который передается на сам узел, друзья. Неисправное состояние подшипника облегчает передачу вибраций, генерируемых при трении во время торможения, и, соответственно, увеличит вероятность появления этих шумов, друзья. Рекомендуем всегда проверять ступичные подшипники на регулярной основе или всякий раз при ремонте тормоза. Вообще, в принципе, не зря многие сервисы, да, предлагают осмотры и диагностику подвески при любом вашем заезде в сервис. Это не потому, что они такие хитрые, а потому, что они все это проверяют. Если, конечно, они это проверяют. Это такой момент следующий.
Ну что ж, друзья, вот, собственно говоря, и закончим мы этот наш выпуск. Да? Перейдем мы вскоре к следующему. Ну, а всем, друзья, я предлагаю что? Во-первых, подписываемся, нажимаем колокольчик, вам будут приходить оповещения о каждом новом видео, которое выходит. Напоминаю, что, наверное, в ближайшее время выйдет видео про наши новые тормозные диски с новым покрытием антикоррозионным. Поэтому подписывайтесь, следите внимательно за всеми выходами. До скорых встреч, друзья. До свидания. Будем вас ждать.